Под балконом полный крест. Еще в конце плента дал. Зеленый хороший. Уходи оттуда, бурят. Ну кто со мной был? Че, на один? Трое на зеленке. Давайте Двое. один грешник туда уже чуханул. Четверо. Зелень. На двойку сходите, рашите. Штурмовика. В зелень все. Да сука, откуда? В кишке В медик. пике двое. Тупик двое. Трое. Кишка медик. Зелень выходит. С тупика. Просто пиздец, один забрал. Центр заходит медик. Ну, с тупика выходит. А, нас нет. Мы проиграли раунд. Враг уничтожил нашу команду. Че, Саня, молчишь? Взорвите один из объектов противника. Видишь, что они рашат, вылезти Раунд оттуда и все. начался. Бомба Не взята. успели. Меня опять выкинули, что такое? В комнату выкидывайте все. Осторожно, граната! Кидаю гранату! Балкон, быстрее. хп. Сука, Шейн, пизды дам, Варк. Да, заходим. Я себе. Все тупо с респа идут. Половина Пиздец. с рынка. Половина с СССР. А чё на 6 вообще, вы чё? Ну, зачем мало? Кулак. Грешник выкинул на меня. Да ну 10 трюк перестреливать, это бред. Пиздец просто. Мы проиграли. Установите бомбу. Квадрат со мной один на палец подкиньте кто-нибудь. Раунд начался. Ребята, там в минус что ли играете? Надо зайти помочь. Спасибо всем, кто в квадрат зашел. Ребят, вы в минусе или что? Нахуй это квадрат. Поберегись! Дал бред. Граната пошла! Да ну, бред, блядь. Где урон, нахуй? Где чё, блядь? Два балкон. Медик Подсаживайся тут на балкон. рядом. На балкон подсадились, иши, рашит, иши. Зелень. Гори. Тебя много внизу под тобой еще. Зелень. Дайте брони закрыть. Балкон. Да, непонятно, ясно. Ты как раз вовремя. Наверное, на Откуда балконе. он знает? Да зелень не зажимает уже нахуй. Балкон. Не ходи. Гори, слева сидит. Он как, сука, знал, что я там, еще четко. Интересно лучше. Гуделка с красным пинком, ясно. С балкона, блядь, говорим. Игрок с бомбой. И секунду сносит просто. С нашей стороны. 5 палок. Закиньте меда, он заберет. Что же делать? Балкон Смотри и остался. учись. Ушел на ту Ушел сторону. на ту Подсадитесь сторону. с этой стороны, да и все. Опять вернулся. Крой, ну... Все, ушел. Команда противника разбита. Хватит, он еще скин себе не купил до сих пор, охуеть. Установите бомбу. А он вроде Питер, сейчас так не получится, в квадрат идем. Двойку покажите за ящик, и рынок краш делайте, на единицу заходите. Дайте я покажу, стойте тут. Тима, не идите, дайте я покажу один и все. Поберегись! Что-то на дойке вообще никого нету. Рынок крашьте быстрее. Все, заходим. Раште. Я их резко займу, Сань. Может не надо? Рынок есть. Россию забрали. Симка. Да ну, ребят. Да что за лаги? Хорош, Гори, решай. Мне даже поддержки. Синька, блядь, заражьте быстрее, пока не отрезал. Нет урона. Хорош. Команда врага. Комната лагана, надо пересоздаться нормально на РВ, бля. Взорвите один из объектов Прикинь, я противника. чувака стреляю, он убегает, Сань, кто-то его убивает, у меня даже поддержки нет. Бомба взята. Не, такое бывает иногда. Халдим долго, никуда никто не ходит. На единицу пойдем. Да, по парапетам, быстрее. Ой, Быстрее, лечитесь по парапетам. Кто живой? По парапетам, быстрее. 2 подсадки пробуйте. ХП надо. Не отставай! Инфу.
Рынок есть. Ну, встречают, спалили. Ну, а зачем идти туда? Гори. Четверо. Много рынок, на рынке, четверо. много. На рынке домашние, под С балконом. балкона стреляйте. С балкона убейте, блядь. С мешков, с балкона, откуда-нибудь. Рынок есть, много. Помогите, рынок. Тим, слезь там. Кресло Кому меда. непонятно, помогите, блядь. Зубастый, Так ты я можешь помогаю пойти? с пропетов. Я двоих убил. Вот никуда стрелять. Резайтесь, резайтесь. Мешки, мешки, мешки. Еще Еще, лестница. все, двое осталось. Резай, Магнус, ну Кирилл. спрыгни, блядь. Лестница, ну убей. оба лестницы. Нахуя? Мешки, мешки стоит. Магнус, спрыгиваем. А, там Граната! решетка и мешки, Так, короче. тихо, бомбу. Ну зачем умирать? Буренка так глупо, Что я блядь. сделаю? Ну бомбу возьмите, уйдите, блядь. Я Магнус, без КП, без зарешай. всего. Ешиха, зарешай что-нибудь. Не дергайся. Мне уже Чё вы Я боитесь? решал нахуй, я имчики дам. Ну вместе идите, блядь. Один остался. Хули вы крысы? Раунд выигран. Команда врага уничтожена. Магнус, ты бы спрыгнул, -2 бы дал. Защитите Да, конечно, позиции. там Там всё опасно за было решеткой прыгать. Смотрел смотрел. балкон. Не надо было прыгать. Правильно все он делал. Там вы встретили его. граната! Флаг. Дай броню чуть-чуть, шеф. Поберегись! Флаг задымили. А, Ушли, перетягиваться. ушли. Единицу идут. Быстрее, быстрее, быстрее. На плен все зашли. На плен зашли. Быстро. Быстро. По парапетам идут. Плен заняли. Быстро. Думаешь, окно не надо занимать? Не надо пока. Не надо. Балкон есть? Смотрите арку тогда По мне. Я парапетам под балконом буду. перетягивались. Может, я ошибся, но перетягивались. Я видел, что прошел. Тим, один отворачивайся, я смотрю пока. Блядь, двойку бросили, сука. Зелень чисто. Бомба установлена. Сука, Но. сори, ребят. Давай кто-нибудь на респе. Штурмовик Будет один, давайте со мной. Дымом быстрее. закидывайте. И балкон закиньте им дымом. Им балкон закиньте. чтоб Буренка, они на не респу видели. иди. Иду. Снимешь балкон. Ну чё вы там долго так бегаете? Дайте хп брони. Дым, парни, Дай, больше Магнус, дай дыма. броню. Дай медикам пробежать. Под балкон Катушкин, дай закиньте. хп. Дай хп. Мне нужен врач! Дай брони, Магнус, и заходим. Тим, давай, сжимай. Давайте, Осторожно, ребят. граната! Тупик один, штурм. Слева. Хорош момент. Тупик, Двое штурм. осталось, трое. Решайте. А, Решайте. Тупик. с балкона. Лес. Балкон. Все, На вышел. пленту, на пленту, на пленту. Полный крест, да, Тупик, он тупик. в тупик ушел. Давайте быстрее. Шестерка Да, давай. есть дома. Шестерка еще. Минируй. Не, не успел. успеешь, уходи. Да, Да, было. блядь, сука, я До тебе скорого. уйду нахуй. Ты дурак. До последнего надо минировать, когда Они доли взорвали секунды бомбу. даже важны, блядь. Я тебе, как это, уходи, блядь, ты чё? Защитите стратегические объекты. Да я Тиму, блядь, ты чё, нахуй? Раунд начался. Слышь, 3 секунды, кто тебе разминирует? Да там 5 секунд было, 3 нахуй. секунды он побежал. Дим, Посмотри. рот закрой, пожалуйста. Не надо затыкать рот. Двойка, ХП брони в зиге. Дайте, пожалуйста. Спасибо, док. двойка, идут двойку, блядь. Блядь, сейчас перетянутся. Ну кто-нибудь помогайте, рынок тоже. Кирюха, останься тут, я убегу. И рынок идут. Ой, парапеты, блядь. Никого нету на помощи. Все, блядь. Я на двух. Короче, на мусор все проходят. Все на мусор прошли. Плен займите. Дай брони. От балкона сыграйте, блядь. Не надо, Буренка, брось плент. Идите от балкона. Балкон чистый. Тим, чистый балкон. Арка будет. Сука, зашли на Балкон план. Я- на мусоре много. На план зашли уже. На Титаник, посмотрите Титаник. Грена будет, Бомба отходите. установлена. Тихо, уйдите, не Ишиха, мешайте. дай брони. Дали. 0, прокиньте 0. Гори, тут есть. Не Подкат, бегай на моем подкат, трупе. подкат, подкат 0. 0. Гори. Да я нихуя не могу.
Тим, ты меня удивляешь, блядь. Бросай бомбу, Ай, говорит, все, беги, пошел блядь. пизду, Сань. И этот бросает и убегает. Да чё вы сыкуете, ёба, это игра кончитная, сука, блядь. Защитите стратегические Чё бояться? Учись Чего общаться, ссать, Сань, блядь? просто. Раунд начался. Чё, Тим? Ты ж Ну бросай учись бомбу, общаться, бежи. ну ты Бред, учи блядь. общаться с людьми. Осторожно, граната! Двойка была. Двойку зацепил. О, Раш, Граната пошла! Раш, сложно, толпой. Толпой зарашили, закидывайте. Полана умею. Тупик, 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 тупик. Заходит квадрат. Кулак. Кулак медик. Да хули На один один остался. остался. Мы проиграли. Я кидаю гранату, никого не цепляю, нахуй не кидаю, Защитите блядь, фокус. стратегические объекты. Рынок Раунд рашить могут. начался. Граната! Граната пошла! Два прокидывают. Раша, Раш. два. Ребят, встретьте, пожалуйста, или отойдите. ХП дай мне. Тиньку прокидывают жестко. Брони дай. Иших, пожалуйста. На кулаке задел пол креста дал. Ну и хули вы спрятались на этих песках, а? Заходите сразу лечим. тут зараза. Идет, смерть. Помогите, Вон то, помогите, помогай, Один Кирилл. Последний, давайте. Хорош. Чё, сука, ебучий, блядь. Блядь, чё резко. Вообще, отец. Защитите стратегические объекты. Могут опять рашить. Аккуратно, по одному не ходите, не сливайтесь. Двойку прокидывают жестко, там дальше не стойте опять так же, где стояли. Граната! Это один. Мне так кажется. Нет дамага в арке, не знаю, что. Два прокидывают пока. Два есть. Да, Два, Кирилл, заходят. зачем ты так далеко? Простреливают. Пул два. хп на Это двойка, зеленой двойка, машине. двойка пока. Двойка, точно двойка. Задымили двойку. Кулак. Это двойка, сейчас заходить будет. Тоже не будут нам. Ой, блядь, на парапетах есть. Длину рашьте, быстрее. Длину рашьте, балкон заберите двойки. Двойку рашьте, длину. Перетягиваться будут. Длину рашьте. Нормально. Режь, рез, Вот рез. не. Да вот они все здесь. Резайте меды, не Убивайте, рашьте. резайтесь, убивайте. Рашьте, Пиздец. пожалуйста, помогите. Пиздец. Ты резко. Давайте, раз, раз. 2 на 2. Он Один, в окне. один остался, спина. Проиграли раунд. Враг уничтожил нашу команду. Сори, я кого резал. Защитите Долго стратегические решения Ой. принимаются, ребят. Дали минус, сказал единица. Зайдите, убейте. Кто остался там на двойке, их кончит. Не буду никуда ходить больше, не знаю. Будем до последнего сидеть. Даю минус, меня полный убивают крест. сразу. Один парапетом прошел, единица. Да не Один, все один, идут. один, один. Отвлечь могут. Могут, Двое ну там точно немного прошли. парапеты было. Двойка, наверное. Смотрите двойку. Да, заходит, заходит. Не, на парапетах есть, на парапетах есть. Дайте броню. Все, минус один. Давайте, я слежу за трупом. Балкон кидает. Не оставляем двоих. Чё, блядь? Двойку займите. Парапеты, это Все, двойка, двое, наверное, будет. останьтесь, Ежих и Магнус, останьтесь, я уйду. Интересно. Дайте хоть. Спасибо. Это один, ребят, походу. Один. Стоит, не дает на балкон залезть. Осторожно, граната! Все, мы что делаем? Прокинул Где на он? Справа, слева. мусорке. На мусорке прокинул. Аккуратно, не рашьте, не рашьте. Никто никуда не ходит, не рашьте. Сзади зашел. Ловите! На вторую. Рынок. Ну это да, это рынок, рынок. Кресай. Синька вроде ушел. Синька. Пидорас. Хорош, КП брони. КП брони. дайте. Один остался. Зря они поделились на две части, зря. Вражеский отряд разбит. Растащили их, блядь. Дикой здесь, Илья? Да-да-да, я здесь сижу, здесь. Зайдешь к нам? Ишиха дашь место? Хорошо. Я еще пойдем. дам.